Приветствую тебя, уважаемый зритель. Внезапно, даже для самого себя, я решил сделать видео по игре Nosgood, которая на момент создания ролика находится на стадии закрытого бета-тестирования. И да, сразу не могу не заметить, что на копье у статуи этого сарафанца насажен герб Украины, что бы это ни значило. В сети уже появилась уйма разных геймплейных видео по Nosgood, но все они по существу бесполезны. То есть люди, едва зарегистрировавшись в бете и толком не разобравшись в игре, наснимали бесполезных видео в стиле «Ой, я кого-то убил, ай, меня кто-то убил». Зачем и кому это надо, мне непонятно. Я же попытаюсь дать несколько советов для новичков в игре на тему как быть, точнее как не быть совсем уж днищем, как говорится. Я тоже не проигрок, конечно, но тем не менее, играю в Nosgood уже с альфа-теста и уже успел кое-чего намотать на ус. Итак, начнем с вампиров, а именно с Сентинела, или Стража, или Розиэлима. В общем, я буду называть его Летун. Так вот, Летун изначально закрыт для новичков в бета-тесте, и это правильно. Не советую тратиться на него, он вам абсолютно не нужен на первых порах, сплошное расстройство будет. Разберитесь сначала с доступными классами. Тем не менее, пару слов. Must-have для Летуна — это вторичная способность лифтов. Дело в том, что для вампиров вообще важна способность быстро слинять в случае преобладания сил противника. У обоих остальных классов есть по умолчанию способность, снижающая получаемые повреждения и срывающая болу, накинутую охотником. А у Летуна ничего такого нет. Вот лифтов как раз позволяет снять болу и быстро скрыться с поля боя. И еще момент. После того, как взлетел вверх, не пытайся забраться еще выше. Ты подставляешься лучником и арбалетчиком. Наоборот, надо как можно быстрее нырять вниз и прятаться в какую-нибудь ближайшую там постройку, преграду, чтобы скрыться из поля зрения. Далее перейдем вот к товарищу Тирану или Турелиму. У меня будет танк называться. Танк, на мой взгляд, оптимален для новичка. Рекомендую начинать именно с него. Он нетороплив, живуч, не требует быстроты реакции и позволяет разобраться в обстановке. Когда набегаешь, используя правую кнопку, не обязательно давить ее до конца, если, конечно, у тебя нет цели, просто пронестись мимо, как паровоз, и унестись вдаль. Такую тактику я тоже не раз наблюдал. Мое стандартное комбо с танком — это набегаешь в толпу, желательно с фланга или сзади, а не в лоб. Сразу жмешь Q и раскидываешь народ, пока они не разбежались. Потом наносишь кому-нибудь пару ударов, и когда здоровье упадет у тебя ниже половины, жмешь F и сваливаешь. Пусть остальная команда разбирается, пока ты регенишься. Потому что если ты добудешь фраг ценой собственной жизни, ты как бы не принесешь пользы команде. Лучше пусть этот фраг достанется другому, но он не умрет, и команда будет в плюсе в итоге. Бывает так, что приходится атаковать в лоб, потому что вся команда остальная ныкается где-то по крышам и ждет действия от тебя. Потому что, ну, ты танк, вот и танкуй. В таком случае просто вбегаешь в толпу, не делаешь слэм, потому что к этому моменту у тебя уже мало жизни останется, что ты в лоб бежал, тебя все стреляли. Сразу жмешь F и отбегаешь в сторону, по возможности отвлекая на себя огонь, пока твоя команда их грызет там по одному. При этом, однако, особо опасайся алхимиков, меньше лучников. Все-таки основной урон от вот этой особенности блокируется, это именно урон от стрел. По умениям, танк изначально, на мой взгляд, оптимален. Ну, можете побаловаться, заменив там стандартный Ground Slam на шоковую волну. Он наносит больше урона, но уже сконцентрированного, и вам придется целиться, играть будет немножко сложнее. Переходим к Риверу, или Похитителю, или Думахиму. Я назову его Прыгун. Рекомендую как можно скорее приобретать на скопленное золотишко для него отравленные гранаты. Это просто феерическая забава кидаться ими в кучу врагов.
Значит, так действуешь. Подбираешься с фланга и закидываешь гранату так, чтобы враги не видели ее. Они, конечно, все равно услышат, что она где-то рядом упала, но не поймут, куда именно, и начнут прыгать в разные стороны. Выбираешь одного из них своей целью и напрыгиваешь второй кнопкой. Дальше по обстоятельствам. Если поддержки врагу товарищи не оказывают, то добиваешь в рукопашную, иначе жмешь F и линяешь. Для прыжка выбирай по возможности пологий угол. При крутых прыжках, например, вертикально вниз крыши под 90 градусов, очень легко промахнуться. Прыгуны мой любимый класс на самом деле, потому что они забавны со своими отравленными гранатами, еще потому что они чувствительны к управлению и быстро реагируют на нажатие клавиш. А остальные два класса немножко заторможены в этом плане. Когда научишься хорошо напрыгивать без помощи автоприцела, рекомендую заменить обычный прыжок на Savage Pounce. Он более эффективен, наносит больше урона, соответственно больше шансов загрызть противника. Теперь несколько общих слов скажу по поводу стратегии и тактики игры за вампиров. Не надо бежать на пролом в лоб, даже если танком играешь, не очень хороший способ. Так ты добежишь до врага, уже половина здоровья у тебя не будет. Заходи с флангов, маневрируй, хитри как-нибудь. Дальше, после того, как атаковал охотника, арбалетчика, он непременно захочет в тебя накинуть болу. Дождись этого момента, кувыркнись в сторону, увернись, и потом уже подходи и бей, добивай его. Дальше, когда у лучника-скаута полностью заряжен лук, у него, как бы похабно это ни звучало, конец горит. У лука имеется в виду. Конец горит, при этом, причем это видно на полкарты, даже через всю карту, наверное, видно горящий конец. Так что если видишь горящий конец, направленный в твою сторону, ныкайся сразу куда-нибудь, не подставляйся и обходи этого товарища с фланга. Дальше, по командной игре у вампира все достаточно просто. Оптимальный вариант — это когда вы одновременно вчетвером атаковали 4 врагов, игроков. Тогда никто из них друг другу помочь не сможет. Вообще, как бы, эффективность и залог победы команды людей основана на взаимопомощи. Так что стремитесь к синхронной атаке, этого достаточно. Теперь о контрмерах. Против алхимиков, очевидно, наиболее эффективен летун, так как гранатами трудно одолеть воздушную цель. Похищаешь, сбрасываешь вниз, нападаешь сверху и добиваешь. Если атаковал прыгуном или танком полностью здоровую алхимичку, лучше не пытайся ее добить, потому что распотрошит гранатами и в вершине еще труп сожжет на потеху всей своей команде. Против арбалетчиков хороши прыгуны. Он может увернуться от болы ловко достаточно, потому что танком и летуном это сделать сложнее намного. Потому что, как я уже говорил, у прыгуна больше скорость реакции. Ну и вообще он быстрее как-то двигается. Танк, в свою очередь, оптимален против лучника-скаута. Если концентрируешься на каком-то суматохе боя, выбирай лучше всего скаута. От него меньше всего получишь. Пока на этом, пожалуй, все. Ждите вторую часть об игре за людей. Все, что я сказал, это чисто мое мнение, не претендует абсолютно ни на какую истину в последней инстанции. Тем не менее, надеюсь, для кого-то этот ролик окажется полезным. Вот, так что комментируйте, делитесь своим опытом, может быть, задавайте вопросы по игре. Всем пока и Ve Victis!